Добрый день, коллеги. Спасибо, Владимир Александрович, спасибо участникам дискуссии. Мы, как авторы заочно обсуждаемой модели, безусловно, все сегодня воспримем. Жаль, что коллеги уходят, но, наверное, уже высказались, кто уже ушел. Я просто совсем коротко хотел бы отметить, что мы во главе рассуждений о предлагаемой модели ставим в первую очередь потребителя, потому что все те примеры, которые сегодня были показаны, уже не сигнализируют, уже бьют набатом. Мы потеряли крупного промышленного потребителя, мы теряем коммунального потребителя. Вот не надо никаких дополнительных исследований и лабораторий, чтобы подтвердить сей факт. И нужно уже сейчас принимать меры, спасать централизованное теплоснабжение, потому что более эффективного теплоснабжения пока на сегодняшний день не придумано. Второе, конечно же, нужно отвечать за пиджачок в целом. Сегодня практически все инструменты поддержки отрасли, а они есть, безусловно, и каждый по отдельности, они хороши. Но когда мы смотрим в целом на систему теплоснабжения, то комплексного инструмента, оптимизирующего систему, мягко говоря, мало. То есть у нас есть то достижение действующего закона о теплоснабжении, которое называется схема теплоснабжения. Это очень хорошо. И Министерство энергетики, как орган, который утверждает схему по теплоснабжению по городам свыше 500 тысяч, а здесь есть коллеги, которые проходили утверждение схем у нас, понимают, что мы достаточно пытаемся комплексно смотреть на эту историю, включая синхронизацию с рынком электроэнергетики, а также систему газоснабжения и водоснабжения. Как один из ярких примеров, очень мало людей на сегодняшний день, очень мало регионов на сегодняшний день реально решают проблему закрытия открытых систем теплоснабжения. Хотя это вроде, казалось бы, прямая норма закона. Так вот, в целом за систему на сегодняшний день инструментов оптимизации систем мало. Соответственно, исходя из этих двух тезисов, это потребитель и это эффективность систем теплоснабжения в целом, мы и подготовили новую модель, которая донастраивает существующую законодательную базу. Мы, собственно говоря, с точки зрения правил организации рынка теплоснабжения проводим в нашем понимании косметические правки. Институт единой теплоснабжающей организации – это достижение текущего закона. И мы, сегодня ЕТО – это колосс на глиняных ногах. Заключать договор с ЕТО никто не обязан, ни потребитель, ни производитель, но аббревиатура и сленг есть. Соответственно, мы предлагаем эту историю докрутить. Ну а за увеличением набора инструментов по оптимизации системы теплоснабжения мы вводим, как нам представляется, весьма и весьма адекватную систему ответственности ЕТО, как перед потребителем, конечным потребителем в том многоквартирном доме, о котором говорили коллеги из Тюмени, так и перед органами власти за реализацию показателей и мероприятий, учтенных в схеме теплоснабжения. На сегодняшний день одной из ключевой проблем мы видим, и мы признаем эту проблему, мы будем ее вносить изменения, это отсутствие целевых показателей, которые утверждаются в схемах теплоснабжения, и их публичность, и опять же публичная ответственность власти, разрабатывающей, утверждающей схему теплоснабжения перед местным сообществом. Но нет на сегодняшний день в показателях потерь, удельный расход топлива, аварийности, иных показателей в схеме теплоснабжения, за которые будет отвечать тот, кто ее разработал, орган местного управления, ну и в конце концов Минэнерго, который утверждает по городам, схему по городам более 500 тысяч. Вот мы предлагаем такую систему оценки ввести и в целях достижения установленных публичных показателей разрабатывать перечень организационных технических мероприятий, которые будут обеспечивать достижение этих показателей. И в этом смысле два сюжета, о которых сегодня много было дискуссий. Про тариф мы абсолютно согласны с теми тезисами, которые были в самом первом слайде у Валерия Александровича обозначены, что вопросы, точечные вопросы
стимулирующие привлечение инвестиций, которые были на слайде обозначены, безусловно, их надо решать. Нам представляется, что мы предложили такие инструменты, их можно обсуждать. Методология ценообразования альтернативной котельной сейчас проходит процедура публичного обсуждения. Можно нам присылать предложение, она висит на сайте Минэнерго. Мы готовы к этому обсуждению. Здесь все точки над «ё» не поставлены. Но принципиально важным это оптимизация системы теплоснабжения. И здесь надо ответить, опять же, на вопрос, кто будет определять целевые показатели, кто их реализовывать. Нам представляется, что определение целевых показателей, которые будут минимизировать общественные издержки, стимулировать потребителя оставаться в системе централизованного теплоснабжения, должна местная власть, а вот реализовывать их должен бизнес. И после того, как эти показатели будут утверждены, не надо бизнесу больше мешать, а надо только контролировать достижение этих показателей и реализацию этих мероприятий. Собственно говоря, в этом и состоит предложенная Минэнерго модель. У меня скорее все. Готов отвечать на вопросы.